наша Большкова. Как вы помните, на прошлых выходных я снимала видео про свои подарки на Рождество. Я говорила в нем о своей морской свинке. Так вот, в этом видео я хочу ее вам показать и успеть рассказать 10 фактов о моей морской свинке. Успеть в смысле того, что она живет уже у меня неделю. Если вам не терпится узнать, какого она окраса и какое у нее имя, то не переключайтесь. Раз, два, три, поехали! Так, знакомьтесь, это малыш Винни. Итак, сейчас я начну рассказывать 10 фактов про мою морскую свинку. Эй, я начну рассказывать! Ну хорошо, хорошо, Винни, давай. Итак, первый факт обо мне – я мальчик. И да, мои хозяева не могли определить пол сначала, так как я был очень пугливый и всего боялся. Второй факт – меня зовут Винни, как вы уже узнали из слов моей хозяйки. И меня зачастую даже называют Винни-Пухом. Ух ты, камера! Третий факт – я черно-белого окраса. И как ни странно, моя подруга Моня – то есть кошка, тоже черно-белого цвета. Когда мне хочется что-то сказать, я могу пищать. Четвертый факт. Я очень много кушаю. Хотите, я вам это докажу? А особенно я обожаю капусту. Ребята, мы продолжим выпуск здесь. Ой, так как я очень боюсь шума пылесоса. Факт. Я очень люблю, когда меня гладят под шейкой. Ой, как приятно. Шестой факт. Моя порода гладкошерстная. Седьмой факт. Перед тем, как меня взяли, я жил с братиком. Простите. Меня тут хозяйка убрала. Я очень нервничаю, я боюсь камеры. Я жил с братиком или сестричкой, но с мамой. Седьмой факт. Мне нравится общение. Ой, то есть восьмой. Девятый факт. Мне нравятся домики в виде тоннелей или гамачков. Под ними можно хорошо спрятаться. И десятый факт. Не знаю, говорил я об этом, я совсем сбился со счета. Мне 3 недели. А теперь уже даже и 4.